холодно, дождливо. На улицу совсем не хочется выходить. Восьмое мая, топим печку. В сад сегодня не выйдем. 8 градусов. Привет, привет. Что тут получается у нас? Муж сказал, нам что-то не хватает для ремонта. После обеда, наверное, мы съездим в Леруа. Небо прохудилось. Какой лучок бодрый. Положиться? Да, и мне положи. Не ложится. Грибная лапша вкусно? Очень вкусно. Особенно в такой день. Дождливый, хорошо горячую лапшу поесть. Муж пока присмотрит материалы для ремонта, а я для интерьера. Вот на эту люстру давно смотрю, пока просто не придумала, куда ее разместить. И эти светильники с каплями. Не могу от них отойти.
там сколько было? 1200, по-моему. Такую лампу купил дешевле. Потом расскажу, в каком магазине. Вот, отличный масштаб. Жалко, в нашем доме нет места для них. Наличие. Так, вот эти элементы нам нужны. Вот, у меня есть. Не можем найти какие. Сейчас нам консультант подскажет. Из-за вас. Думаю, доводит постоянно. Не понимаю. Дождь вообще не хочет кончаться. Город готовится к 9 мая. Флаги везде развесили, сцену поставили. Самолеты пролетели, и снова дождь пошел. Хотела сегодня в саду поработать. Не до такой степени, конечно же, чтобы под дождем. Тюльпаны на 9 мая не раскрылись, очень холодно. Дождь им не дает.
Обычно уже отцветают в это время. А здесь еще бутончики. Ой, это пчелы, да? Да. Они там себе домик Пчелы построили, да? положили в замке какой-то воск. Мед? Воск, наверное. Что делать? Все. Что тут делать? Природа сразу отозвалась на солнце. Тюльпаны раскрылись, дерн зацвел. Солнышко пригревает. Немного грядки почистила от сорняков.